Приветствую, мой юный подаван. Я вижу, тебя интересует темная сторона силы. Ну, проходи, садись. И не забудь подписаться на этот канал, а также оценить это видео лайком или дизлайком. Видео это на две части поделено будет. В первой расскажу я, что есть рефлексия в целом. Во второй покажу работу с ней на практике, на примере Java Reflection API. Поехали, мой юный ученик. Итак, самый логичный вопрос, который может задать человек, изучающий рефлексию или даже абсолютно любую тему. Зачем? Зачем мне это нужно? Как я могу ее реализовать? Как я могу ее использовать? Логичный вопрос, логичный ответ. Рефлексия – это особый раздел программирования, а точнее инструментарий, который используется тогда, когда до запуска программы мы не можем получить доступ к классам, с которыми нужно взаимодействовать. Хороший пример – это написание Minecraft плагинов. Когда кто-то создает плагин, он создается в отдельном от сервера проекте и имеет доступ только к ядру этого сервера благодаря подключению его к Maven. После написания этого плагина он компилируется в Jara файл и помещается в специальную папку и используется сервером уже оттуда, наряду с другими такими же плагинами. А что если нам нужно наладить взаимодействие одного плагина с другим? Или подключить какой-то функционал другого плагина, не зная заранее, есть он или нет? Помимо этого существуют классы, к которым просто нельзя получить доступ напрямую, а только через рефлексию. И это я сейчас не только про Minecraft плагины. Таких примеров в разных сферах разработки достаточно много. Кстати, если тебе интересна разработка Minecraft плагинов, то по ссылке в описании есть мой Boosty, где я рассказываю, учу и показываю, как делать плагины. Переходи и подписывайся. Короче говоря, рефлексия может быть тебе полезна во многих случаях. И навык это, если не необходимый, то как минимум важный. Давайте же разберемся, как ей пользоваться. Вот я уже в IDE, и начнем мы с вами с самого простого. Попробуем создать объект класса, используя рефлексию. В качестве класса мы будем использовать класс ExampleClass, который лежит в пакетже youtube.bebra.reflection.example.container. Взглянем на него. Это обычный класс, ничего суперсложного в нем нет. 3 поля A, B и C. 2 конструктора, первый принимает 2 параметра, а второй 3. И метод, который возвращает сумму объектов A, B и C. Итак, начнем с того, что получим необходимый нам класс. Для этого существует специальный тип данных. Собственно, он так и называется. То есть мы можем создать переменную типа данных класс в нашей программе. Но как бы это забавно ни звучало, но мы берем класс и засовываем саму его сущность в объект. Для того, чтобы получить класс, мы используем статический метод forName у класса class. Он принимает строку, то есть непосредственно путь к нашему классу. В моем случае путь youtube.bebra.reflection.example.container.exampleClass. Вот мы получили класс и сохранили его в переменную, которую обычно называют class и 2z, то есть потому что слово class зарезервировано, здесь используют class. Представим, что наш класс ExampleClass это именно тот класс, который мы не можем получить и с которым нам необходимо работать. Давай же искусственно создадим его объект. Для этого возьмем объект, собственно, который мы создали, и вызовем у него специальный метод. Это метод getConstructors. Это метод, который возвращает массив конструкторов нашего класса. У нас их 2. Давай просто удостоверимся, что я тебя не обманываю и все работает правильно. И выведем на экран размер списка с конструкторами, точнее размер массива с конструкторами. Для этого напишем system.out.println и выведем метод getConstructors туда, вызвав у него поле length. Как видишь, нам вывелось 2. Это именно то, что и должно было, ведь у нас 2 конструктора. Теперь давай попробуем создать объект этого класса, используя один из конструкторов. Для этого достаточно написать new instance у объекта конструктора. Передадим в скобки нужные значения конструктора. Как видишь, сколько бы мы значений не передали в метод newInstance и какими бы ни были эти значения, ты можешь поэкспериментировать, но ошибки никакой не будет. Почему? Потому что по сути рефлексия работает так, что наша Java вообще ничего не знает о том классе, с которым мы работаем. Она не знает, сколько у него параметров. То есть она ведет себя так, как будто его не существует. В этом как раз и суть рефлексии, что она позволяет работать с классами, которых нету на момент написания проекта, но они обязательно будут на момент использования вот этого кода. Поэтому ты должен понимать, что рефлексия это не самая безопасная вещь на свете. Ошибись ты случайно в количестве параметров, ошибись еще где-то, ошибись в выборе конструктора, которого не существует, и будет ошибка. Но об этом мы с вами еще чуть позже поговорим. По мере написания ты мог заметить, что я добавлял различные исключения в catch. Давай чуть-чуть поподробнее на них посмотрим. Как ты понимаешь, все эти исключения могут выбрасываться методами, которые мы используем. Например, класс NotFoundException возникает
возникает, если класс, который мы указали в названии, не существует. Метод newInstance может выбросить illegal argument exception, если мы указали неверное количество или тип параметров. Тут ты и можешь осознать одну из самых важных проблем рефлексии, которую надо понимать, прежде чем ее использовать. Еще раз говорю, рефлексия крайне небезопасна. Ты должен очень внимательно проверять свой код на наличие ошибок, потому что в данном случае IDE тебе ничем не сможет помочь и подсказать, как правильно. Предупрежден, значит вооружен. Но мы продолжим. Теперь давай используем наш объект, и первое, что мы сделаем, это получим доступ к полям и выведем их на экран. Для этого мы напишем класс .getField и в скобках укажем имя поля. Затем пишем .get и после этого вызываем метод для нужного типа данных. В нашем случае это int. Следовательно, вызываем метод getInt. Давай создадим три переменных n1, n2 и n3 и передадим в них значения наших переменных a, b и c соответственно. Как видишь, вторым параметром в методе getInt мы указываем объект, из которого мы достаем значения этих переменных. То есть так мы можем создать много объектов, но из какого объекта доставать значения, вот именно здесь указывается. То есть мы пишем наш объект, а если бы какой-то другой нам объект был нужен, мы бы передали его. И, как видишь, здесь еще одна проблема небезопасности рефлексии. Если ты передашь объект какого-то другого класса, то IntelliJ тебе не скажет, что ошибка. Но ошибка будет при исполнении. Давай запустим нашу программу. Ну и, как видишь, значения, которые мы ранее передавали в конструктор, вывелись на экран. Ну и последнее, что мы разберем, это вызов метода объекта. Здесь логика такая же, как и с полями. Только в этот раз пишем getMethod. И затем у него вызываем метод invoke. Так как у метода нет параметров, то и передавать ничего не надо. А так мы бы передали их в метод invoke. Напомню, что наш метод выводит нам сумму полей, поэтому выведем результат его работы на экран. Как видишь, все работает так, как мы и задумывали. Итак, рефлексия — это довольно-таки простая и короткая тема. Конечно, у нее еще есть много тонкостей, которые я не показал, но я старался сегодня продемонстрировать наиболее практическую сторону этого инструмента. Если тебе понравилось это видео, то ставь лайк и подписывайся. Спасибо за просмотр, друг. Пока.